В уйгурской автономии есть русские. Они заходят в церковь помолиться, говорят на языке, который здесь не родной. Крест стоит на церквях, русские надписи на могильных плитах. Звучит гармонь, словно кто-то приехал издалека, но их предки когда-то пришли из России, а сами они остались жить здесь. А вокруг уйгуры – земля, где переплетаются песни и танцы. Разные народы, языки и веры живут бок о бок в одном городе. Добро пожаловать в прекрасную Кульджу, чтобы почувствовать бескрайние степи и смешение культур многих народов. Знаете ли вы, что предки русских пересекли тысячи километров и переселились в Кульджу, оставив здесь уникальный исторический след? Добро пожаловать в Кульджу. Это центральная часть Илийской долины, самый большой город на западе уйгурской автономии. Илийская долина окружена горами Тяньшаня и очень живописна. А это гостевой дом в Кульдже за 130 юаней за все удобства и king size. Это старый город Казанчи, он же старый город Кульджа. Здесь живут представители 12 разных национальностей – уйгуры, ханьцы, дунгане, казахи, узбеки и другие. Казанчи на уйгурском языке означает «изготовители казана». Сейчас это открытая туристическая зона. Местные жители продолжают здесь жить обычной жизнью. Давайте познакомимся с этим старым двором – Турде-Ахун. Двор был построен одним из 4 самых богатых купцов Кульджи – Турде-Ахуном в период гоминданского Китая. Этого человека был очень хороший глаз на будущее. Именно он первым провел электричество в Кульдже, первым запустил механизированную мукомольную мельницу. Сейчас это место называется Турде-Ахун-Бадаюань. Турде-Ахун – это имя, а Бадаюань – уважительное обращение к богатому купцу. Это его дом, он построил его в 1931 году. Почему здесь так много гостиных? Наверное, функции комнат раньше были другими. Большая печь для отопления. Это явно уйгурский стиль, а фарфоры и прочее уже с русским влиянием. Приезжая в уйгурскую автономию, обязательно нужно выучить 3 фразы: адаж, друг, якши, хорошо, хош, до свидания, рахмат, спасибо. Дедушка, у вас есть родственники в России, вы говорите по-русски. Знаю только одну фразу. Здравствуйте. Можно зайти посмотреть. Вы русская. Я смешанной крови. Мама русская. Вы тоже православная. Мама приехала, когда ей был 1 год. Моя бабушка из Владивостока, с Дальнего Востока. По рассказам мамы, ее дедушка тогда был ранен и лежал в больнице. В 1936 году. Бабушка работала в больнице. Они познакомились и поженились. В 1937 году родилась мама. А в 1938 году они переехали сюда из Казахстана. У вас остались родственники в России? Поддерживайте связь. Нет. За Восточной православной церковью находится русское кладбище. Вы знаете русский язык? Да, я знаю бытовой русский. Я смешанной крови. Мать русская, отец Сиба. Написано 1184 могилы, на месте которых построена церковь. Многие русские церкви стоят на месте старых кладбищ. Пожалуйста, порекомендуй настоящие русские рестораны рядом с нашей 6-звездной улицей. За моей спиной лучший и единственный университет Кульджи – Илийский педагогический университет. Большое спасибо 2 студенткам. Огромное спасибо, что привели нас в такой аутентичный ресторан. Ты из Хотана. Мы обе с юга, но приехали учиться сюда, на север. Есть ли планы по карьере после учебы? Наша специальность очень узкая. В Хотане жить комфортнее, зарплата 5-6 тысяч юаней в месяц, нам вполне хватает. А здесь 7-8 тысяч.
Посмотрите на местное мороженое, это основа. А сюда можно добавлять разные специи и орешки, кишмиш, и получается отличный десерт на любой вкус. Все уже входит в стоимость мороженого. Сейчас мы на набережной реки Или-Дарья. Это трансграничная река. Она берет начало в горах Тяньшаня, затем течет на территорию Казахстана. Рядом с набережной можно покататься на лодке по реке. Стоимость – 30 юаней с человека. Идем в уйгурский ресторан. А это подают тот самый знаменитый уйгурский мясной тандыр, жареный ягненок в тандыре. Очень вкусно. Поздравлять именинницу пришли музыканты. С днем рождения тебя!